Тут сразу э, нужно обратить внимание на документы, на которых э, стратегия базировалась. То есть она базируется на стратегии э, устойчивого развития Украина-2020 и государственной э, стратегии регионального развития до 2020 года. Э, в этих двух э, стратегиях уже э, заложены все недостатки, которые, кстати, в Харьковской э, стратегии отчасти были исправлены. Главный недостаток. То есть э, э, первая стратегия вообще называется устойчивого развития. Что такое устойчивое развитие? По определению просто, как оно все принималось. Это удовлетворение потребностей сегодняшнего э, поколения без создания угрозы удовлетворению потребностей будущих поколений. Это вот э, цитата по докладу комиссии ООН, так называемой комиссии Брутланд от 1987 -го года, наше общее будущее. Стратегия устойчивого развития 2020 экономическая компонента вообще мужчина. И судя по всему, те, кто ее разрабатывал, понятия не имеют, что такое устойчивое развития государственная стратегия регионального развития там немножко лучше там как-то вот охрана природы необходимое необходимо сохранение окружающей среды оно упоминается но не более того и учитывая что харьковская стратегия базируется на этих то есть экологическая компонента как таковая там не анализировалась при этом при всем обе общегосударственной стратегии базируется якобы на общеевропейской стратегии Европа 2020, где, ну, которая действительно расписана как стратегия устойчивого развития. Вот. При этом я повторюсь, в Харьковской стратегии в какой-то степени недостатки общегосударственной стратегии были исправлены. То есть, Экологическая составляющая как-то рассматривается, но очень поверхностно и в целом, когда ее читаешь, она напоминает студенческие курсовые работы, когда они из года в год переписываются вот, и упоминаются одни и те же факты, или, скажем, дипломные, что в любой дипломной Работы там студенты знают, что есть разделы, которые никто не будет э, читать. Ну вот у биологов, например, физика, географическое описание региона. И оно переписывается из диплома в диплом, э, совершенно э, спокойно, оно добавляет объемы, все довольны. Вот такой момент есть и в э, стратегии. Но э, ну, из-за этих недостатков, в сами цели, сами цели стратегии, экологических целей попало бы много. Первое. Улучшение экологии, я цитирую, в водоемах вокруг областного центра. Вот улучшение экологии, это еще вот такое космосительство, что те, кто я писал, в охране природы не разбираются вообще. Экология, это наука... От, взаимоотношениях организма и окружающей среды как ее можно улучшить в водоемах вокруг областного центра вообще непонятно и кстати в стратегии есть еще э, интереснее первый, например природно ландшафтные парки и заповедные территории что при этом э, имели в виду разработчики проекта просто непонятно дальше модернизация очистных э, сооружений э, в границах урбанистических зон. Имеется в виду именно водные. Хорошо, хорошая цель. Увеличение площади природно фонда. Не цель, а индикатор. Тоже вроде бы нормально. Э -э возобновление плодородия почв э через развитие экологической сети. И еще одна э цель, комплексный план оздоровления бассейна реки Лопань. Но ну, тут Относительно этой цели Хочу сказать отдельно То есть ее явно кто-то лоббировал В Харьковской области Целая куча малых лет Почему нужно оздравливать Именно бассейн реки Лопань Просто непонятно В итоге получается Что стратегия как таковая Она не предусматривает Управление состоянием Окружающей нас Окружающей нас среды что в общем-то ну, при ее реализации приведет э, к дальнейшему ухудшению политической ситуации? На наш взгляд, что необходимо было в стратегию внести? Первое. Э, помимо модернизации и реконструкции очистных по воде, необходимо э, модерни... э, заняться модернизации и самих производств и очистных тех предприятий, которые загрязняют атмосферу. Здесь вот по загрязнению атмосферы подход у разработчиков стратегии был интересный. То есть они написали, что в целом по Харьковской области состояние атмосферы удовлетворительно. Это правда. Но это примерно так же точно, как привести по какой-то конкретной больницы среднюю температуру пациента. Действительно, в целом в Харьковской области предприятий не так много, как, скажем, на Донбассе. Состояние, состояние атмосферы нормальное. Но, ну, например, возьмем город Харьков, где живет большая часть населения Харьковской области. Из-за выхлопов автотранспорта состояние атмосферы намного хуже, чем в целом по области. Возьмем район Коксахима. В сравнении, скажем, с чистой Алексеевкой, там уровень э, по заболеваниям практически по всем параметрам превышен в разы. По таким болезненным регионам необходимо принятие э, программ каких-то мер по, по организации э, очистных на выбросы. Дальше. Неоднократно э, упоминается в программе, что как э, способ повышения плодородия грунтов нев, необходимо развитие экологической сети. В принципе это правильно, потому что расширение природных э, биотопов, при том, что Харьковская область перераспахана, очень э, высокий процент э, распашки, оно улучшит состояние и почв и сельского хозяйства в целом. Но при этом все, кто сталкивался с оклоческой э, сетью у нас, знают, что в общем-то это способ э, для отмывания бюджетных денег. Э, под нее есть только один закон, который э, сырой, очень общий. Под нее практически, кроме программы развития этой мрыжи, нету э, каких-то подзаконных документов. И поэтому у нас экономическая сеть, она существует только на бумаге. Это с одной стороны. С другой стороны, Украина сейчас пообещала Евросоюзу ну, имплементировать две директивы, так, так называемую птичью и оселочную, которые подразумевают развитие совершенно других охраняемых природных и территорий, построенных на несколько других принципах. Это так называемая для Евросоюза НАТОРА-2000, для стран, которые являются кандидатами в Евросоюз, это Смарагдова марежа И сейчас, ведется, сейчас уже начали вести работу не по развитию экосистем, а по развитию вот этой вот системы э, территорий, будут э, приниматься изменения в законодательстве. И как, это вот уже наши сегодняшние реалии. Э, стратегию нужно было вносить, развитие именно этого типа территории. территорий. Никто сейчас экологической э, сетью заниматься уже не будет. Третье. Регулярно в программе. Ну, стратегия, даже в самой э, стратегии упоминается, что у нас э, проявляется дефицит воды в области, и это уже очень хорошо заметно, там на протяжении, скажем, четырех последних лет даже начались столкновения между селами из-за воды. Но при этом каких-либо мер по улучшению состояния водности в области не подразумевается вообще. На наш, взгляд, на наш взгляд такой компенсационной мерой могло бы быть восстановление в области водоохранных зон и прибрежных полос вокруг водоемов. Это и ликвидация незаконных застроек и возобновление древесных насаждений. Там, там где они были вырублены. И прекращение незаконной распашки на берегах. И много-много еще другого. -то. То есть это, в общем-то, э, можно просто идти по статьям, э, по, по двум статьям водного кодекса. И уже эти меры, э, ну, в течение, я так думаю, что лет 5-10, смогут э, существенно восстановить уровень воды. Дальше. Возобновление родюческих почв, снижение распашки. Это указывается в стратегии как проблема, но вот мера по ее решению, только развитие труднозападного фонда и экологической системы. Это не совсем так. Еще есть один способ для того, чтобы с этим как бы бороться. Это развитие малого и среднего... То есть существуют огромные в мире э, агрофирмы, ну, которые сейчас этим и в Харьковской области, с распашкой огромных э, территорий, с применением пестицидов, э, ядохимикатов, и они производят э, продукцию, ориентируясь, в общем-то, на средние и мало обеспеченных потребителей. В общем-то, без этих фирм, ну, грубо говоря, мир бы сейчас был бы голодный. Но в европейских странах еще есть сектор малых и средних фермерских хозяйств, там доходят процентов до 20, которые выращивают экологически чистую продукцию. При этом по их технологии сберегается и ландшафт природный. И в общем-то при развитии таких хозяйств мы охватываем, скажем, другой совершенно сегмент покупателей, сохраняя природных ландшафтов и сохранять родные ландшафты. К сожалению, вот э, об этом э, стратегии не написано. Про крупные агрофирмы там есть, а средние, мелкие, как-то вот, э, либо нету вообще, либо очень смазано. Я дважды перечитывал, честно говоря, этого не нашел. Красная нить через всю стратегию проходит, ну, из-за энергонезависимости, необходимости, разработки Новодмитровского месторождения бурых углей. Насколько я знаю, это... Разработка этого месторождения предполагается карьерным способом на 10 метров или даже больше вглубь, на довольно большой площади. Это, во-первых, такая разработка, она, она изменит гидрологический режим территории однозначно, совершенно. И второе, что на территории этого месторождения одни из немногих оставшихся Харьковской э, области э, степи. Какого-то э, контроля, какой-то оценки, как это можно разрабатывать это месторождение, каким образом, э, как будут обсуждаться его границы, стратегии нет. Я понимаю, что такие проблемы в стратегиях, в стратегиях обычно не обговариваются, но уж слишком крупный проект для Харьковской области, чтобы так вот просто закрыть глаза его реализовывать. Отдельным вопросом является развитие крупных агрофирм. У нас, в общем-то, в области из грунтовых источников вод ни загрязненных ни нитратами практически нет. То есть там вроде бы по данным отбора проб есть несколько сел в Оземском районе. И все. Э -э регулярно в области э -э есть несколько э -э смертей э -э крупных детей из отравления нитратами. Там просто что механизм действия такой, что эти нитраты действуют на массу организма, а у грудных детей она наименьшая. И вот это вот все загрязнение нитратами э, грунтовых вод у нас тянется со времен колхозов Советского Союза. Сейчас круп, крупные агрофирмы его, э, его добавляют. Нитраты, пестициды, плюс, в общем-то, экологические... Р разрушительное использование полей прежде всего высаживанием подсолнечника Как какой-то контроль за этими фирмами я понимаю, что они нужны что в общем-то практически все большая часть населения питается с того, что они произвели но какой-то контроль за их деятельностью какая-то регуляция должна быть в стратегии может быть, может быть Выходом мог бы быть э, какая-то обязательная схема землепользования, как вот это было при Союзе, но нормативной базы под нее нету. Но эти Сергей, дякую. Скажи, скажите, будь ласка, через вы в Харьковской области программа экологичного захисту, там, чи еще какая-то державная программа существует, у Харьковской области она как-то работает или нет? Но областные программы экологические области летом постоянно принимались, и они, в общем-то, такие же точно, как план реализации этой стратегии. Я его просмотрел, он от них... Формальный, Ну, да? ну как он формальный? Он, он неформальный. В них заложено прежде всего hmm. какие-то организационные сооружения, их развитие, коммунальные какие-то моменты по водообеспечению, водоотведению и в общем-то все. А еще, кстати, там в этих программах обычно есть обращение с твердыми бытовыми отходами, чего нет в этой стратегии. Еще одна проблема, а если ну как, по стратегии все будет развиваться, у нас отходов будет намного больше.